Зурбаган, Севастополь, Корсунь, вспоминается не в попад. Между сушей, морем и солнцем мой любимый город зажат. Между свежим соленым бризом и сохшим шепотом трав наполняют, как парус, жизни свежим вдохом твои ветра. И летишь легкокрылой птицей среди улиц твоих, аллей. Севастополь, я здесь родился, чтоб дышать красотой твоей. Вечер символизма. Продолжая тему торможения. Эй, кобылица мать, окрепли же ребята, пусти их погулять к далеким берегам, где сочная трава копытом не примята, где буйные ветра и чистая вода. Ты их питала в сласти, и молоком, и медом, ты их хранила пусть от плетец и селка, ты отдала свою беспечную свободу, чтоб детям даровать на вечные века. Окрепнут малыши, поднимутся на ноги, поскачут в те края, что манят и влекут, и позабудут мать среди соблазнов, соблазнов многих, и к дому своему они забудут путь. Ты гривою взмахнешь, стряхнув в себя былое, и звезды, что во лбу, осыпятся с небес. Живи, святая мать, питай сосами снова сынов и дочерей, неся свой вечный крест. Здесь бы хотел пояснить, что у меня образ кобылицы – это Русь, ее дети – это или эмигранты в локальном масштабе, или при распаде Союза – это республики, которые от нее отделились. Звезды во лбу – это символичное наследие Советского Союза. Ну, вот как-то так вот это все было. Здорово, пока, спасибо, спасибо большое. Потом, значит, уехал отсюда где-то около лет 20 и пробыл в городе Харькове лет 16, откуда приехал совсем недавно после известных всем событий с женой, с ребенком, опять домой и слава Богу. Вот, и несколько таких стихотворений, которые, ну, как кажется, связаны с той жизнью. Чуть посмотрю, потому что не читал эти, не помню. Не дай вам Бог, о юные умы, что мните скуку высшим наказанием, изведать горе, тягости войны и жить лишений истины, познания. Не дай вам Бог по матери рыдать, мерилом жизни хлеб считать и воду. Не дай вам Бог ребенка закрывать своей спиной от палачей уродов. Не дай вам Бог узнать, забыть об этом всем, забыть отцов и дедов наставления. Цвети, земля, будь в мире отчий дом, храни, Господь, молодое поколение. И вот совсем уже такое. Век Иуд, малодушных прихвостей, весь себе, как бы не было трудно, и не бойся сгореть за истину. Так сжигали Джордана Бруно, веру лжи, показушных принципов, там, где святость дерьмом запятнана, не молчи и свети неистово, будто образ Христа распятого. Это Киев, Харьков, Одесса, где избиты и сожжены заживо. Это слезы детей донецких, что убиты фашистами гадами. Где чуму, что прозвали коричневой, маскируют под цвет шоколада. Смерть людей — это дело привычное, но ужасно, что брат на брата, там, где рожи от жира лоснятся, где конфеты от крови прогорки, поздно прятаться, поздно бояться. Время стать поперек их горла. Она любит кофе и тихий рассвет цветов полевых ароматов, бродить по опавшей
осенней листве и книги заполнены читать. Мечтать о несбыточных, дивных вещах, придумывать сотни затей и в поле ночном, средневековных страхов на звезды глядеть в тишине. Она любит грозы, и горы, и снег, и море, и пламя огня. Она ни за что не желает взрослеть и мир на удобство сменять. Упрямую челку небрежно рукой смахнет и помчится вперед, туда, где встречается небо с землей, где яркое солнце. Спасибо. И такое интересное стихотворение, оно задумывалось как песня и исполнялось как песня. Поэтому попробую вот ее так прочитать, чтобы оно было немножко стихотворением. Хотя в нем есть куплеты и припевы. Из ярких цветных лоскутков, из тысячи разных желаний мы созданы были богами для счастья, добра и стихов. Но суть непохожих людей, характеров бурное море. И сразу все начали спорить, кто лучше, умней и головней. Давайте друг друга любить. Пусть свет над землей воссияет, забыв то, что нас разделяет. Давайте друг друга любить, давайте друг друга любить. И в небе парить, словно птица, пусть мир на земле воцарится. Давайте друг друга любить. Возьмемся же за руки, брат, смешаем палитру цветную. И жизни холсты разрисуем, сумеем друг друга понять. Где голос один зазвучит, подхватит его многозвучие. Весь мир этот сделаем лучше, друг друга сумев полюбить. Давайте друг друга любить, забудем все распри и ссоры, чтоб мир этот мертвенно-черный добром и теплом озарить. Давайте друг друга любить, днем и вечером, ночью и утром, по Библии и Камасутре. Давайте друг друга любить. Значит, Таня у нас начала тему такую лирическую. Классно, что ты не выключил на телефон во время выступления. Я этим стихотворением когда-то объяснился в любви своей супруги. Вот. На одном подобном мероприятии. Будь моим стимулом жизни. Есть ли иные причины двигаться? Действовать, мыслить, рваться к слепящим вершинам. Будь моей точкой в романе многостраничного тома. Жизнь нелепой и странной, сотен страниц полусонных. Будь моей робкой надеждой, что в этом мире под солнцем душам отчаянно нежным счастье кусочек найдется. Слово добавлю, да, что жену зовут Надежда. Поэтому Надежда здесь. Я согласна. Слово. Это хорошо. Третий раз, по-моему, да? Я его читаю, третий раз ты согласна. Это радует. И вот такое же стихотворение о том, что разделяет людей. Бури житейские. Кто вам дарует силы? Кто разлучать позволяет? Забыв обо всем, соединенных навеки судьбой золотогривой. Души людские, горящие жарким огнем. Силы небесные, ваших ли чар забвения, времени бегли, часов неизменный ход. Что разрушает бессмертное единение, что, как казалось, никто уже не разобьет. Может ли мрак погасить негасимый пламя? Может ли быть? Затушить неизменный жар. Солнце не гаснет, оно не тускнеет с годами. Если ты любишь, то в сердце всегда пожар. Еще такое интересное зрение. А знаешь, мне жалко звезд. Ведь где-то в тиши ночной висят неподвижно гроздья. Бессмертной красотой, сияющие лампады, огня негасимый жар. Вот только одна досада, им с места не убежать, не встретить другой, такой же, мерцающий синевой,
Поймать ее невозможно, догнать и достать рукой огонь, что внутри пылает, с любимой не разделить, и в вечности дотлевает сердечно горящий ритм. А знаешь, не жалко звезд, вселенский закон жесток, хранишь, пока не поздно, волшебный любви цветок. Верните тех людей, что были раньше, не близких и не умерших, ни других, не ведавших ни зависти, ни фальши, и ложью не маравших свой язык. Верните честных, искренних и верных, где отыскать такое в наши дни? Верните сердце, пламень сокровенный, верните счастье вешнего огни, но вопль безмолвен. Адреса не найдены, в реке непостоянства все течет. Нам не вернуть судьбы былой сиянье, но дан нам шанс самим создать его. Зажги искру, усердие кресалом, из мрака злобы, подлости, лжи. Наступит день, и новое начало, и станет прилив праведной жизни. На полуденной опушке лето колдовал, там пророчица кукушка, годом не считал. Там глаза мои умыли, золотые росы, ветерок с плакучей ивой заплели мне косы. Там в цветах снуют стрекозы, сладко пахнут ели. Там лесные виртуозы затевают трель. Там в траву ковер зеленый, мягко я ступал, и раскидистым клёном сердце открывал. Там ручей журчит тихонько, камушки считаю, паутинка там на солнце, нитка золотая. По тропинкам жизни многим, взрослым я шагала многим, но не смею счастье бросить в детстве босоногом. В самом сердце сохраню я лето, ту опушку, пусть мне счастье на куку, вещая кукушка. Интересное стихотворение. Это, наверное, вот к тому безумному вечеру, где был Хармс. Вам вот. Не понравилось? И там был дурдом полный. Ну, и это надо. Было так весело и прикольно. Да, вот, вот это хорошо. Замечательно. Вот. Но стихотворение вот немножко не об этом. Когда-то в городе Харькове меня ну просто достали девушки, которые себя считали поэтессами. Ну вот просто, ну вот. Так вот они себя считали, и так же вот сильно они меня достали. Веником. Вот. Не будем скрывать, не только вас. Я сочинил специально для этого стихотворение и ходил, им читал прямо вот с следующим пунктом выступления. Вот. И оно как-то вот воздействовало на самом деле. Отращу-ка я грудь, да побольше, я над этим давно работаю, станет жизнь веселее и проще, станут будни мои беззаботными. Я смогу без особых усилий сочинять, что взбредет мне в голову, без каких-то рифмовок и стилей, просто ляпать слова во все стороны. И успех будет мне обеспечен, и защитников сотни отыщутся. Ведь прощают ошибки женщин, даже если нескладно пишется, даже если бездарность явная. Оправдаю на грудь твою глядучи, и о встрече попросят главные седовласые критики, дядечки. Так с нехитрым приобретением можно стать поэтессой известную, у которой вся суть ее гения выпирает под ковку.